Привычки, которые вам понадобятся, если попала вода при плавании. Первое – это обычные выдохи. Носом и ртом почти одновременно. Выдох перед самым вдохом. А когда вы выдыхаете, делайте вот такой звук. За этот звук не переживайте, его можно будет со временем убрать. И это нужно для того, чтобы вы правильно научились выдыхать. Ну, возможно, вас кто-то услышит под водой, конечно. Подпишись, здесь лайфхаки о плавании.